Доброго утра. доброго ранку. Поговоримо сьогодні про красу, а точніше про конкурс Міс кропивницький Кропивницький-2017». сьогодні у нас у студії директор модельного агентства Стіль Модолз Вікторія Янишевська, засновниця проекту Міс Кіровоград. Спочатку тепер вже Кропивницька», а також засновниця модельної агенції Стіль Модолз Тетяна Сініок та Мар'яна Сенсарян, керівник торгівельної марки Флай мережі магазинів Спортдескаунтер та Єва Сенасарян, яка також сьогодні показує, що мода она доступна и для малышей. Доброго ранку. Доброго. Здравствуйте. Да. Уже сегодня состоится конкурс, да, которого все ждали. Мы знаем, там отбор прям был очень тщательный. Очень много девочек было. Ступили Не только с Кировограда, но и с области. Mm -hmm. Давайте для начала, как кастинг проходил. Начнем оттуда. М -м. Кастинг проходил несколько этапов. Очень много девочек обратилось. Очень сложно было с этим всем работать. Но ну, тем не менее, вот в процессе э, все-таки отобрали мы девочек, которые нам подошли. Критерий отбора был немножко отходил от принципов моделинга, потому что знаете, что это конкурс бьюти, конкурс красоты. Поэтому девочки, конечно, подбирались э, соответственно параметрам, но тем не менее учитывались качество девушек. Артистичность, харизматичность. Уміння подати себе, уміння вести себя на сцені. От ну по такому принципу вилятом. Міста 50... всего лишь 20. лише да. 20. Ну, Диві. нам дуже приємно вітати Тетяну. Ми знаємо, що вона зараз проживаєте, ви, да, за кордоном. Правильно, наскільки Як ви як ви співпрацюєте? Як може це ж діти ще ваше? Ви так душу всю вкладували. Як ви зараз слідкуєте? Приїхали саме конкретно на конкурс. Так, да, я приїхала спеціально на конкурс, ну как би. мне задают много вопросов, а почему вы уехали? Ну, на самом деле, модельный бизнес скоротечный, вы все знаете. Mm -hmm. И я всем отвечаю, вы знаете, выход на пенсию по выслуге. То есть 20 лет – это достаточно много моей работы в Украине. И, ну, вы можете себе представить, 20 лет назад, да, вот что это было? Это было 20. еще СНГ. 20. Ох ты, Это было еще СНГ, это было только начало. Вы заслугали в 10 роки, молодцы. Не треба, это просто комплимент. В ваши 10 руки? <свят> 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 Нет, мне 26 тогда было. Сейчас мне 46, и поэтому вот я как бы могу оперировать такими цифрами уже. А вот. И сейчас это как бы символично, то, что город получил новое имя. И город получил конкурс с новым именем и с новым руководителем. Это как бы в любом случае это влияние, вливание чего-то нового. Мы работаем с Викторией, реально работаем каждый день. То есть перед конкурсом мы в течение дня работаем, мы общаемся, я получаю материалы. Мы работаем и в плане нашего конкурса, и по поводу продвижения украинских моделей, как бы уже на международный подиум. То есть, надеюсь, дальше это будет уже продуктивно. Тут вы продолжите, будучи проживающим в Немече, не да. продолжите жить? Да, в таком... это здорово, потому что, как бы, я имею возможность прямого скаутинга, ну, как бы, знаете, в Кировограде очень много моделей, но продвинуть достаточно тяжело из-за того, что город маленький, и на кастинг из агентства Вимон не приедут к нам, да, вот uh -huh. в Киев приедут. А когда ты продвигаешь фотографии, когда ты общаешься с людьми, это легче. Плюс ещё сейчас очень здорово, что можно работать и на выставках, и в непосредственно в модельном бизнесе. И наши лица видят, видят хотят видеть. Вот сейчас ещё отменят визовый режим. И в Загалии стало. И в Загалии, короче говоря, мы их покорим. Угу. <гум> чудово. Тоді до самого конкурсу повернемося. А что сегодня нас очікує, я так розумію, буде колекція стильного, яскравого одягу. Давайте расскажем трохи про неї. Uh, да. Uh, сегодня в конкурсе торговая марка Fly, которая вот как два года мы шьем, создаем модную, удобную, стильную, яркую одежду для уверенных в себе людей, для людей, которые хотят оставаться в тренде, которые хотят быть яркими, интересными в любые моменты жизни, на прогулке, в магазин выйти. То есть человек должен себя чувствовать модно. И вот мы делаем для наших любимых э, жителей нашего любимого Крапивницкого такую одежду. И сегодня вот, на конкурсе девочки будут ее представлять. Mm -hmm. То есть это будет не только конкурсная программа, и традиционно будут шоу-номеры, артисты так. будут запрошены. Какие Давайте... выходы? Да, про выходы девчат. Вы хотите, чтобы мы рассказали непосредственно о коллекции, которые будут предоставлены? Мать, у первый выход визитивка. Визитка, Конечно. А, а а вот, ну, мне интересно, а, что, да? что же будет. Три выхода, правильно? Пять. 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 Вот какие. Визитка. Э, визитка. Это э, будет представлена одежда, коллекция одежды на показ девочек от магазина «Весна Spring Fashion. Это именно коллекция сезона «Весна-2017». Будет также коллекция представлена одежды Fly. Дальше спортивная одежда от магазина Sportlandia. Плюс будет выход от нового сервиса в нашем городе. Это единственный сервис пока в нашем городе. Коллекция заказана специально для конкурсанта из Милана. Это сервис наша шафа. Плюс будет еще, естественно, выход купальников, коллекция купальников, тоже сезона весна 2017 от магазина «Гламур» и 75Б. Ну и вечерник. Ну, ну, можно я подытожу? На да. самом деле, вы видите одежда. Кроме того, еще у нас будет одежда нашего постоянного партнера «Охник». Это шубы, это очень яркая одежда кожи. На самом деле, как бы, время сейчас нелегкое когда оно было легким, правда. Вот. Но девочки будут очень яркими, это здорово. И вот из вышеперечисленного вы видите, что это как бы разнопланово, разностилистически, и девочки смогут предстать в разных стилистических образах. Это как раз очень важно. И на самом деле еще потрясающе, что у нас в городе появился новый бренд, что мы не везем его, э, не, не приглашаем других дизайнеров, что это наши Кировоградские, Кропивницкие, uh -huh. вот. И это действительно очень здорово, это показательно, это будет еще лучше. В, в этом году да, и спортивные, и кожаное, и купальники, и вечерние платья. Слушайте, ну хорошо. Резновонить, а то хорошо. сегодня уже сегодня вечере будет бывать конкурс. Восемнадцать тридцать. 18 О 18.30 у Кіровоградській обласній філармонії запрошуємо всіх бажаючих. Дякуємо Спасибо вам за відео успішного проведення конкурсу. Дякую, Дякую. давно ну, ми відеося постійно.